О чем ты задумалась? Да вот вспомнила, на днях на просторах интернета нашла интересную аффирмацию: «Люби, уважай, принимай себя такой, какая ты есть». Конечно, это очень мудрая мысль, но что делать в том случае, если твое мировоззрение и внешний вид идут вразрез социальным установкам? Что-то я не пойму, ты о каких-то неформальных течениях сейчас говоришь? Ну, нет, не про неформальные течения. Но вот, например, что делать, если яркая, самодостаточная, современная девушка может не соответствовать эталонному образу астинской женщины? Вот что ей в этом случае делать? Принимать себя и при этом быть чужой среди своих? Ну, почему? Я считаю, что можно, зачем выбирать, можно принимать себя такой, какая ты есть, любить себя такой, какая ты есть, и в то же время перенять лучшие качества идеальной девушки Осетии. А вот какая она? Об этом мы сегодня поговорим с нашими гостями в эфире. Добрый день, в эфире «Между делом». Да, интересная тема, конечно, у нас сегодня, но хочу сказать, что все познается в сравнении. Чтобы понять, насколько близки современные женщины к национальной культуре и ее установкам, предлагаю вернуться к истокам. И поможет нам в этом старший научный сотрудник СОИКСИ. Младший. Младший, простите. Младший научный сотрудник СОИКСИ Батрас Битиев. Здравствуйте, Батрас. Здравствуйте. Проходите. Очень рада вас видеть. Батрас, вы нам всегда рассказываете очень интересные истории, связанные с астинской культурой и традициями. И вот сегодня мы хотели бы поговорить о слабой половине человечества и о том, какими были женщины несколько веков назад. Ну, женщина слабой половины человечества, это, думаю, неверно, потому что у всех народов основная тяжесть всегда ложилась на женщин. И несколько веков назад, то есть в эпоху, когда традиции и обычаи осетин соблюдались безукоснительно, тогда, вот, как я говорил уже, основная нагрузка ложилась на женщин. То есть женщины должны были уметь делать по дому все. То есть вести хозяйство, прясть, шить, обрабатывать кожу и так далее. Единственное, что не делала молодая девушка, это не готовила еду. Потому что, чтобы не было в семье склок, как говорится, на кухне одна хозяйка, и готовила всегда старшая женщина, свекровь. А все остальное по дому делали молодые невестки. То есть каждая женщина четко знала свои обязанности. Да? У кого-то лучше получалось, например, прясть. Жили же большими семьями, то есть девушка пряла. У другой получалось хорошо убирать. То есть она убирала. Третья была хорошей нянькой, она смотрела за детьми. И так далее. У каждой были свои обязанности, потому что жили, повторюсь, большими семьями по несколько десятков человек. Батрас, скажите, пожалуйста, ну вот мы все знаем, как в осетинской семье относились к рождению мальчика. Это всегда было почетно. Да. А как воспринимали рождение девочки? Смотря какая девочка. Если после нескольких мальчиков сестра, то отмечали так же, как и рождение мальчика. То есть это было большой радостью. А если наоборот, несколько девочек подряд, то это считалось как Божье наказание. Вплоть до второй половины 20 века я знаю такие случаи, что рождение нескольких девочек подряд считали плохим предзнаменованием. Именно для семьи или в целом? Для семьи, то есть это нет мальчика, то есть могли плакать по этому поводу, что несколько девочек подряд. Это считалось плохим предзнаменованием, то, что нету мальчика в семье. Дискредитация отца как мужчины, да, наверное? Да, и даже были случаи, что мужчина мог не разговаривать со своей женой, которая ему родила несколько девочек подряд. Как несправедливо. Да. Ну, давайте вот поговорим, начиная с рождения. Вот родилась девочка. И как она живет, в каких условиях? Мы говорим сейчас, давайте про девочек от года и до 5. Ну, от года и до 5 они жили совместно с мальчиками. То есть особого разделения не было, они играли вместе. Хотя примерно с 3-4 лет уже мальчики больше времени проводили с отцом.
А уже разделение начиналось лет 6-7. То есть на обязанности мальчики и девочки. То есть в таком раннем возрасте девочка уже начинала какие-то обязанности по дому выполнять? Ну, они их воспитывали уже отдельно. То есть девочек начинали учить домашним делам, а мальчики могли идти в помощники пастухов, пасти овец и так далее. А вот замужняя девушка, какие у нее были обязанности и самое главное, что не допускалось категорически в семье? Замужняя девушка — это именно новая невестка, да, которая... новая невестка в семье, она была в таком положении, что она должна была вставать раньше всех, ложиться спать позже всех, должна была за всеми ухаживать. И даже мальчик старше 10 лет, есть такая сельская поговорка, то есть мальчик старше 10 лет, к нему должны были те же вайшаден, также должны были вайшаден, не разговаривать, избегать его, как и взрослого мужчины. И молодая невестка общалась с остальными домочадцами с помощью девочек и мальчика младше 10 лет. То есть она была в первое время до рождения ребенка первого в такие условия, что она практически ни с кем не разговаривала. И с братьями мужа, само собой со свекром, какое-то время со свекровью они тоже избегали друг друга. Но в то же время... А если случайно заговорит, не сдержится? Это считалось дурным тоном. Но наказание какое-то последовало? Нет, наказания не было, но общественное порицание. Но в то же время, опять же, и свекор, особенно это его касается, он должен был избегать и находиться долго в том месте, где молодые девушки и невесты, чтобы их не смущать. То есть это было обоюдное вот такое стеснение, уважение друг к другу. И опять же, при появлении новой невестки вставали даже старцы, чтобы показать ей свое уважение. Спасибо вам большое за очень интересную информацию. Вы нас не покидайте. Мы продолжим, но после очень интересного видеоматериала. Вот хотелось бы сказать, что отражает характер, энергетику и культурные традиции не только национальный язык, но еще и костюмы. Вот о крое и орнаменте женского осетинского платья мы сейчас посмотрим сюжет. Наряд осетинской невесты славится своей роскошью и изяществом. Сегодня так называемый ражгамтам можно подобрать на любой вкус и цвет. Но стоит помнить, что в истории осетинского народа национальный костюм не просто одежда. Национальное платье сегодня, которое мы привыкли видеть, это платье замужней женщины, парадное платье замужней женщины. Это платье, в котором забирают невесту, которая это те атрибуты, которые привозят из дома жениха, одевают невесту в это платье, полностью ее одевают и забирают в ней. Она как бы перерождается. И для молодой девушки это как бы новая веха в ее жизни. Она как бы, в осетинском мировоззрении она как бы умирает как девушка и рождается как женщина. Национальный костюм осетин всегда имел сакральный смысл. В каждой ниточке и пуговице, узоре и отдельном элементе костюма заложено особое значение. Как бы своеобразный такой образ птицы счастья, которая приходит в новый дом. На этом платье богато орнаментированы бывают некоторые моменты. И в классическом понимании это два древа жизни, которые находятся у нее на подолах, которые символизируют ее как бы родственников. Потом лопасти, которые, рукава длинные, большие, которые бывают прикреплены на запястье, это крылья. На них бывает орнамент, который символизирует звездное небо. Женщину у осетин всегда связывали с природой, поэтому ее костюм был украшен подобающим орнаментом. Такой узор оберегал невесту от сглаза. Считается, что девушка, которая надевала ражгамтам, ждало счастливое материнство. Особую роль в национальном платье играет пояс. Пояс – это символ надочажной цепи, той самой надочажной цепи, хозяйкой которой она будет, за которой она будет ухаживать. Обязательным элементом женского свадебного платья считаются нагрудные застежки. Если изначально они выполняли свое прямое предназначение, то в современности стали больше декоративной частью. Грудные украшения, они происходят от застежек,
тканевых, плетеных шариков, пуговичек, с нашитыми тканевыми полосочками для укрепления самой ткани нагрудного костюма. И он постепенно превращается в металлические застежки. Все это воспринимается как древо жизни, и на этом древе жизни сидят птицы, голубки. И вот эти птицы обозначаются самой верхней застежкой, которая называется в народе цюта. Осетинские свадебные наряды представляли собой длинные платья, имеющие расклешенные рукава. Их носили со свадебной шапочкой треугольной вытянутой формы, украшенной фатой. Со временем некоторые части платья утратили свою символику, но светлый цвет наряда на осетинскую свадьбу остается незыблемым правилом. Мадина Тимирканова, Олег Рамонов, Денис Ладик, телекомпания «Осетия». Мы вновь вернулись в нашу уютную студию. К нашей беседе присоединилась старший научный сотрудник СОЭКСИ, очаровательная Залина Кусаева. Здравствуйте, Здравствуйте, Залина. Вот с вами хотелось бы поговорить о том, как раскрывался женский образ в нардском эпосе и насколько он соответствовал реальному образу женщин. Вы знаете, вот женское пространство в совокупности материальной, духовной, обрядовой, мифоритуальной практик, да, оно всегда было сопряжено с представлениями о женщине-матери. И зародившись на ранних стадиях, вообще в архаический период развития культуры у разных народов, вот эти вот воззрения, они воспроизводятся периодически с учетом социальной востребованности и, конечно же, ментальных особенностей каждого народа. И вы знаете, поскольку эта тема обсуждаема часто даже вот на вашем эфире, да, тут, конечно же, обострена актуальность этой проблемы, да, проблемы идеальной женщины и прочее. Так вот, хотелось бы сказать, что действительно эпос изобилует архетипами женскими, образами. И прежде всего хотелось бы, наверное, предостеречь читателей эпоса, что его невозможно читать как литературное произведение, да, и тот человек, который настроен изучать его как литературный текст, он, конечно же, сталкивается с проблемами его адекватного восприятия. И очень часто вот морализирующая сторона эпическая, она не имеет никакого значения, поскольку всем известные сюжеты, да, которые мы именуем инцест, да, вот женитьба Урыжмага на Шатане, да, чаще всего это не бытовой сюжет, как мы его воспринимаем, да, будучи не посвященными в какие-то сакральные смыслы, а это может, да, абсолютно верно, это может быть священный брак неба и земли, да, священный брак неба и воды. То есть там такая аллегория, да? Абсолютно, да. И, конечно же, мы неоднократно уже говорили о том, что женщина в осетинской традиции, она всегда имела высокий социальный статус. И, соответственно, вот эти вот представления, эти этикетные нормы, они нашли свое полное отражение в эпических сюжетах, в эпических текстах. Множественные архетипические образы женщин эпических, они действительно являют собой эталонные образцы женщины. Ну, если мы будем их перечислять, а их достаточно много, но прежде всего нартовская Ахщина, да, Овщин, то есть госпожа Шатана, ее прародительница и прародительница всех нартов Зираша, к удивительным архетипическим образом эпическим относится также Кул-Бадагуш, который образ до настоящего времени он являлся дискуссионным даже в среде ученых, потому что его рассматривали по-разному. И множественные образы, это Асыруш, Агунда, и всех их идеализировали создатели эпоса, потому что женщина действительно в осетинской традиции всегда была на вершине как бы представлений об идеале.
И в осетинской речевой практике сохранились даже афоризмы касательно женских образов эпических. Вот, скажем, частое употребление такой словоформы, как «нартдар», «налгойма ктаудышты», «шатанадар шулгойма агуди», «фаланар цардышты яжондай». Да? То есть нарты были, шатана была женщина, но нарты жили ее умом. И достаточно часто в эпических текстах можно зафиксированно прочесть такую вот фразу, что кто-то из героев направляется за советом к своей супруге. То есть можно, наверное, создать такое вот мнение, что пока мужчины занимались исключительно мужскими занятиями, да, балс, охота и прочее, женщины набирались вот этой житейской мудрости, да, и которые они передавали, соответственно, последующим поколениям. А можно вот к Батразу сейчас обратиться и спросить, женщина-хранительница очага, вот ее можно было сравнить с Шатаной? Да. Вот по силе, по мощи характера. Да, Шатана – это эталон астинской женщины. И лучшая хвала для Астинки лет 100 назад, да и попозже, такой афоризм, такая пословица «Невшин Шатана». Сравнение, да? Сравнение такое, да, сравнение с Шатаной. Невшин Шатана. А вот мне еще интересно, малые фольклорные произведения осетинские, насколько мне известно, там не было прямого описания женской красоты. То есть там были вот такие сравнения больше с природой. Яркая, как солнце, светлая, как луна, да. Ну да, вот это правда? эпитеты, ну, конечно, Почему? эпитеты, которыми одаривали женщин. Вы знаете, вот то, насколько в традиции почитали женщину, еще раз вернемся к фольклорным жанрам, вот изустная традиция, она блестяще сохранила эти представления. Вот, поскольку мы заговорили о малых жанрах, да, вот существует афоризм, что нарт шелгой маджи в хардникаман барштой. То есть нарты никому не прощали оскорбления женщины. И если даже в определенных ситуациях им грозила гибель, они никогда бы не приступили по желаниям женщины. Ну, всем известный сюжет, когда именитые нарты Сослан и Батраз отправились в продолжительный поход, то Бората задумали убить своего вот старейшину нартов Урыжмага. И прекрасно понимая, что если они отправят традиционно мужчину, да, там приглашение на куфт, да, где они его и замыслили, вот там убить, да, то Урыжмак еще призадумается. Но нарты знали, что если в качестве приглашающей к нему придет женщина, понимая о том, что ему грозит гибель, он все равно не сможет отказать. И действительно так и произошло, но сюжетная линия развилась следующим образом, что Урыжмак был спасен, но тем не менее, вот эту почесть женщине он оказал. Да, и тут вот в этом отношении, ну, конечно, эта тема достаточно пространная. Вот можно было бы поговорить о Кулбадагуш. Да, она тоже достаточно яркий представитель вот женских образов Нартиады. И я уже говорила о том, что длительное время, на протяжении длительного периода, ее образ недостаточно адекватно был освещен, и в науке тоже. А тем не менее, она важнейший персонаж, который, кстати, участвует практически во всех циклах Нартиады. Это тот редкий персонаж эпоса, который задействован. Почему? Потому что она реализовывает в эпосе обряды инициации. Спасибо вам большое, Залин. Вас можно слушать просто бесконечно. К сожалению, эфирное время у нас ограничено. А у нас реклама. Большое. Да, мы сейчас прервемся на короткую рекламу. Не переключайтесь.
Идеальных людей, соответственно, и женщин не существует. Но современные реалии диктуют другие требования. Сегодня хранительница очага, прекрасная хозяйка, заботливая мама должна быть при этом еще и успешной личностью с безупречным маникюром. Порой стремление обрести гармонию во всех сферах жизни превращается просто в навязчивую идею. Как все успеть и насколько это необходимо, спросим у психолога Лауры Татаевой. Здравствуйте, Лаура. Добрый день. Спасибо, что нашли время. Проходите, пожалуйста. Ну что ж, вот скажите нам, насколько женская природа допускает вот эту многоликость, постоянную смену образов? Сама-то природа все позволяет, и слава богу. Да. Но нам, девочкам, это свойственно. Быть многогранными, разными. Постоянно меняться. На самом деле все очень природосообразно. И женщина действительно по природе своей абсолютно спокойно может быть во всех аспектах своей жизни, своей реальности, быть успешной, быть в гармонии с собой, в гармонии с теми людьми, кто его окружает. Это абсолютно возможно. И если не мешать вот той самой природе внутренней, женской, то все очень спокойно можно успевать. А как мешать? Что значит мешать? Как это можно нарушить? Мы сейчас коснемся очень такую интересную тему. Для меня это про формирование сегодняшней реальности той самой идеальной женщины современной, которая бы сохранила в себе и природосообразность, свою женственность, и в то же время была бы такой сильной, успешной, целеустремленной, хорошей мамой, супругой, да, там, успешной в профессии и так далее. И здесь важны два аспекта, на мой взгляд. Первое — это то, как формируется сегодня эта успешная женщина, современная женщина в семье, внутри семьи, как его формирует семья, с одной стороны, с другой стороны, как его формирует то общество, которое растет девочка. Совершенно верно. И здесь имеется в виду все. И детский фольклор, который сегодня современный детский фольклор, он совершенно иной. Конечно же, оно иное. Но что здесь может помочь, на мой взгляд? Мы не можем поменять сегодня современный фольклор, потому что он есть такой, какой он есть, да, потому он и современный. Но здесь может помочь преемственность поколений. И это вот второй аспект, второй фактор, который, безусловно, на это влияет. Как происходит вот эта преемственность поколений внутри каждой семьи, как передается от бабушки к маме, от мамы девочке или от бабушки к девочке. И здесь еще такой очень интересный момент, когда мы говорим о преемственности поколений, очень важно понять, что оно такое, знаете, вот стрелочка в обе стороны. Имеется в виду то, что и молодое поколение, и современная девушка, так или иначе, но тоже оказывает влияние на старшее поколение. То есть здесь такая симбиоз, да, это симбиоз, безусловный симбиоз, такая, знаете, такой энергетический поток, который идет и в одну сторону может идти, и в другую сторону может идти. Ну а как современная девушка, молодая девушка, может повлиять на более зрелое поколение? Как это отразится на жизни? Привнеся в дом что-то новое, при этом с уважением и трепетом относиться к тем устоям, которые уже есть. Тогда, когда старшее поколение не чувствует опасности в том, что что-то может быть утеряно, оно способно принять что-то новое, возможно, изменить что-то в тех устоях, которые уже есть, но эти изменения, они будут очень экологичны для семьи. Они будут во благо. Хорошо, а как сохранить вот эту гармонию и баланс разных сфер жизни, потому что сейчас жизнь очень активна и предлагает много разных вариантов и времяпровождения, и самореализации, и женщина должна быть успешна во всех аспектах. Вот как жить так, чтобы не возникло перекоса в одну из сторон? То есть найти гармонию и в семейных отношениях, и в бизнесе, и определиться с досугом, и плодотворно его тоже проводить. Я, наверное, начну отвечать с вопроса, а кто сказал, что надо? Везде и обязательно. Принято считать.
То есть, как считается, что жизнь полноценная и гармоничная, если человек успешен во всех областях? И реализован. Да. Знаете, почему начала с вопроса? Чтобы немножко все-таки каждая женщина обратила внимание на свои собственные потребности. То есть не стремиться, да, вот в этой вот гонке, не исходить из спешить своих, за идеалами. конечно. Немножко замедлиться и посмотреть на свои потребности сейчас. Что происходит? Когда мы ускоряемся, да, мы, как правило, тогда смотрим вот туда, куда-то дальше. И в этот момент, то есть мы смотрим в будущее, как будто бы. Это, в принципе, хорошо. Но если в этот момент я обесцениваю что-то в настоящем, Споткнешься. да, то не будет чувства удовлетворения тогда, когда вы туда придете, потому что будет такое чувство, как будто я что-то упустил. Ну, например, мало проводил времени с детьми, пока они были маленькими, упустил что-то во взаимоотношениях с супругом, не успел там попутешествовать, а вроде бы как и работал, и была успешная в работе, да, ну и так далее. Поэтому очень важно вот из позиции здесь и сейчас посмотреть на свои, не то чтобы общепринятые какие-то, да, а на свои собственные аспекты жизни и посмотреть, что я имею сейчас, принять это как ценность, это очень важно, этот пункт нельзя перескакивать, принять то, что здесь ценно и важно, и понять, что это ваши личные достижения, и вы уже молодец. И второе, это точно для себя осознать, чтобы не было манипуляций извне, да, про принятое, понять для себя, а что хочу лично я, хочу ли я действительно что-то в этом менять, и если да, какими эти изменения должны быть. И вот когда мы точно понимаем, ценим, что у нас есть, и понимаем именно во что должно превратиться то, что я уже имею, то есть развиться, каким оно должно быть, то развитие в карьере, в семье, там, да, там, с подругами, в отношениях, еще где-то, тогда все будет гармонично, тогда получится все делать без излишней суетливости какой-то, да, и вот без погони, вот этого чувства, что вот я вот вроде бы как делаю, да, а вот замедлиться. В общем, находиться в моменте здесь и сейчас. Да, и ценить да, его. и тогда ценить, это что имеешь. отлично, да. Спасибо большое. Прям вот после беседы с вами какая-то гармония Да, наступила в студии, действительно. умиротворение. Вы прям очень позитивно влияете на наш настрой. Спасибо за интересную беседу. Спасибо большое. Спасибо. Без чего в жизни можно обойтись, мы поняли. А вот что должна уметь осетинская девушка? В вопросе о национальных талантах главными экспертами можно смело считать жителей Владикавказа. Посмотрим опрос. Готовить. Девушка должна уметь готовить и воспитывать детей. Что? Во-первых, чтобы могла детей воспитывать, чтобы могла готовить. Я думаю, уметь печь пироги осетинские. Любить, заботиться, готовить. Девушка должна уметь позаботиться о своем мужчине, поддерживать в доме порядок. Не знаю, тоже, что и все остальные. Не знаю, готовить. Ну, должна, не должна, в принципе. Что хочет, то и должна. Не знаю. Готовить, убираться, подметать. Делать пироги. Должна и готовить хорошо, и там, и чтоб в чистоте держать квартиру, и создать уют. Том, скажи мне, пожалуйста, вот как ты думаешь, чем славится Осетия? Ну, я думаю, что величием гор, потрясающей природой, многовековыми традициями и культурой. Ну, на самом деле, ни по одному пункту, конечно, я поспорить не могу. Все именно так, но мне кажется, что самое главное, что прославило Осетию на весь мир, это все-таки осетинские пироги. Мало того, что это невероятно вкусное, аналогов этому блюду нет во всем мире, это не просто лакомство, оно несет в себе сакральный смысл, символизируя триединство солнца, земли и воды. Но с этим мало кто поспорит, но мне кажется, еще очень важно
пироги получаются настолько вкусными, насколько старательно и открыто миру хозяйка. На самом деле это так, и я думаю, что не всем дано это искусство печь пироги. А вот наша сегодняшняя гостья не просто владеет этим искусством, можно сказать, что она настоящий мастер по приготовлению осетинских пирогов, победитель регионального чемпионата WorldSkills Сабина Голоева. Голоева, извините. Здравствуйте, Сабина. Спасибо, что пришли. Вы такая юная, такая прекрасная, уже такая мастерица. Расскажите, да, как вам это удается? Я захотела попробовать себя в этом. И у меня получалось, и я решила участвовать в конкурсе, и я выиграла, и сейчас иду дальше. Но вот прежде чем вы решили участвовать в конкурсе, вы-то уже, наверное, хорошо умели печь? Нет. Нет? Нет. А как это произошло? Это получилось в лаборатории, когда нам показывали делать, как правильно делать осетинские пироги. Мне очень сильно понравилось, я начала уже сама делать, пытаться, и у меня получалось, хоть не так хорошо, как надо было, но у меня получалось. И я тогда решила, как раз нам сказали, что будет такой-то конкурс, и я решила там попробовать себя, свои навыки там. А вот вы говорите, не так хорошо, как надо было. А не так хорошо это как? И вот как надо было в итоге? Ну, у меня там были свои минусы, где-то у меня теста было больше, а начинки меньше. Неровный пирог был меньше пирог по диаметру. И я работала, у меня получалось. А что главное вот в осетинском пироге? Красота, форма или все-таки, чтобы он был вкусный? Ну, вкус. Для осетинов, я думаю, что вкус главный. Но считается же, что идеальный осетинский пирог, он должен быть тоненьким, да? Вот должно быть мало теста, да? Много мало начинки. Теста, а начинки больше всегда бывает. Намного больше. А я еще слышала, что тесто бывает очень пышным, воздушным, если у хозяйки правильная энергетика, хорошее настроение. Хорошее. Это правда? Да, я думаю, правда. То есть надо готовиться правильно к процессу? Вот я слышала, что хозяйки прям настраиваются, только позитивные мысли. Вы должны готовить с хорошим настроением, абсолютной любовью ко всем, кто будет кушать ваши пироги, да? Это правда? Вы тоже так настраиваетесь? Да, каждый день. Каждый день? Да. А вы печете прям каждый день? Да, сейчас я готовлюсь опять к конкурсу, и я готовлю уже каждый день. Сейчас сегодня тоже готовила. А вот программа максимум какая у вас? Например, вот сколько пирогов в день способны испечь? По конкурсу я должна за 5 часов испечь 6 пирогов. Разных? Да, разных. Дают 5 часов разных, и потом еще идет сдоба у меня. То есть сдобные пироги тоже. А что за чемпионат такой? Расскажите, нам так интересно. Где вы там участвуете? Это конкурс проходит в Ордоне у нас. Сейчас 18 числа в апреле приедет к нам с Москвы, с Татарстана, с Казани. И у нас будет опять этот конкурс проходить, уже всероссийский конкурс будет. И мы будем узнать, кто из нас лучше. А конкуренток своих в лицо знаете? Нет. Нет, не знаете? У нас 16 человек, и я... Там с Москвы будут, с Казахстана, с Татарстана. Подождите, а из Москвы? Подождите, это все осетины или это... Нет. Абсолютно. То есть они будут печь осетинские пироги? Да, это будут печь осетинские пироги. Ну, я думаю, что вы не подкачаете, мы будем за вас держать кулачки. Спасибо. Нужно обязательно быть первыми. Конечно. Законодатели, да? Так. А какие планы на будущее? То есть вы вот так увлеченно этим сейчас занимаетесь, печете пироги с целью... Чтобы я закончила свою учебу, мне еще год учиться. Потом я, наверное, пойду дальше учиться по профессии. И потом, конечно, хочется открыть свой бизнес, иметь свой бизнес. Печь самые вкусные пироги в России. Мы будем вашими первыми клиентами. Ой, спасибо. Обязательно сообщите, когда начнете. Хорошо. Спасибо вам большое за очень интересную беседу. Конечно, всяческих успехов в вашем начинании. Мы будем следить за вашими успехами обязательно. Ну что ж, мы выяснили, что идеальная осетинская девушка должна быть образованной, ухоженной и при этом оставаться хорошей хозяйкой, уметь печь осетинские пироги. Ну, об этом мы обязательно поговорим в следующем нашем блоке, а сейчас небольшая реклама.
Безусловно, современная осетинская девушка должна быть универсальной. Конечно, она должна все уметь, это 100%, но мне кажется, что все-таки мы что-то упускаем, потому что помимо многих знаковых понятий, которые ассоциируются с осетинским народом, такие как осетинский сыр, осетинское пиво, не стоит забывать о такой неотъемлемой части культуры Осетии, как танец. В Осетии наряду с музыкально-поэтическим искусством танец издавна был необходимой принадлежностью почти всех народных празднеств, а также имел обрядовое значение. Да, действительно, горцы издавна выражали в танцах не только свои чувства, но и собственное отношение к миру. Насколько грациозны движения кавказских танцоров, сколько души в них вкладывается, об этом известно не понаслышке. О том, должна ли идеальная осетинка танцевать так же хорошо, как и печь пироги, поговорим с руководителем ансамбля «Хоран» Еленой Домбеговой. Здравствуйте. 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 Прекрасно выглядите, как весна. Спасибо. Расскажите, пожалуйста, как давно вы занимаетесь танцами? Танцами я занимаюсь прям с самого детства. То есть это сначала было такое увлечение, как просто в саду в детском занималась, в школе в совсем тоже раннем возрасте. Но в какой-то момент, не по моему желанию, меня моя мама отдала уже в студию хореографическую. Какое-то время я не хотела, честно, этим заниматься. Даже это... Сопротивлялась? Да, я сопротивлялась. У меня была такая договоренность, что вот я месяц похожу, там буду следить за своей осанкой, и потом все. А сколько вам было лет? Я была, мне было лет 10, 9-10 лет, наверное, да. Но вот буквально по истечению этого месяца, на самом деле, у меня завязались близкие отношения с друзьями в этом коллективе. Я полюбила это дело всем сердцем. И потом случилось наоборот так, что меня не могли, так скажем, вытащить из этого. Я была полностью углублена в танец и влюбилась в это дело. Вот. Скажите, ну вот насколько умение танцевать дополняет вас как личность? Но, знаете, это придает уверенности все-таки в социуме, на каких-то мероприятиях. То есть даже будучи ребенком, детьми, мы себя чувствовали, возможно, немножко увереннее, чем другие дети, которые не занимались каким-либо видом искусства. Но вот танец, он придавал все-таки уверенности в себе. Вот даже в юном возрасте зарождалась вот эта грация женская. Ну и еще раз повторюсь, это все-таки большая уверенность в себе. Сцена, когда ты на сцене, ты в социуме становишься уверенней. Но мы вот сегодня говорим о том, какая она идеальная осетинская девушка. И вот мне интересно, как с помощью пластики, с помощью грации можно передать характер и национальную культуру со сцены? У каждого танца, да, у каждого народа свой танец, и в каждом танце, даже если это осетинский танец, свой характер, да, где-то это грация, плавность, степенность, где-то это более такой дерзкий характер, зажигающий танец. И важно, на самом деле, уметь передавать это, то есть нельзя каждый танец, да, танцевать там с одной мимикой, с одной пластикой, и важно уметь это передавать. А вот по пластике и по танцу можно дать характеристику осетинским женщинам? То есть какие они? Можно вот посмотреть на сцену и понять, что из себя представляет. Да, конечно, на самом деле просто одного взгляда хватит, если посмотреть, то это сразу степенность, гордость, грация, нежность. Я думаю, это все вот именно про осетинский танец. Но можете сказать о том, что осетинские женщины, они сильные? Ну, конечно, безусловно, тем более, мне кажется, в наше время женщины... то есть раньше, если были какие-то определенные обязанности, то есть какие-то рамки, сейчас женщины стараются больше уделять времени своему развитию. То есть я думаю, все-таки это и есть сила, когда ты развиваешься, когда ты проявляешь свои какие-то качества. А как вы считаете, идеальная осетинка должна уметь танцевать? Я считаю так, что, наверное, каждому свое, но кто-то просто идет по этой дороге профессионально, но я считаю, что это очень неплохо уметь танцевать, может быть, не профессионально, но хотя бы на бытовом уровне, потому что, я же говорю, это сразу видно девушку, которая умеет танцевать, даже при входе в помещение, это стать, осанка, я думаю, что нужно это уметь делать. Вот какие определенные черты характера вы прививаете? У вас же своя танцевальная студия. Да. Я так понимаю, к вам ходят малыши совсем с юных лет. Вот какие черты характера вы танцем формируете в девочках?
Ну, знаете, в первую очередь, наверное, все-таки, ну, казалось бы, танец, это грация, да, нежность, но это и трудолюбие, поэтому я очень стараюсь до своих детей донести, что очень важно трудиться, трудолюбие, то есть не бывает так, что ты пришел, нет настроения, и сегодня ты так станцевал, то есть пришел на репетицию, танцуй, потрудись, может быть, даже через силу, но вот пытаюсь это донести, да, что нужно трудиться. Что делаете с лентяйками? Разговариваю, много разговариваю, то есть на самом деле, ну, есть же такие, ну, понятно, что кто-то ленится, да, кого-то из-под палки заставляют танцевать, но я стараюсь с ними разговаривать. Бывает такое, что ребенок не хочет, ну, вот не пришло еще его время, и родители заставляют, я стараюсь разговаривать с такими детьми, объяснять, почему это нужно, и чем потом это им откликнется. Вы считаете, что нужно, да, все-таки настаивать, даже если ребенок не хочет, пересиливать? Ну, вот у меня на этот счет двоякое мнение, потому что есть такие дети, которым нужно время. Я говорю родителям, подождите, давайте подождем полгода. Как было с вами? Да, подождем полгода. Возможно, через полгода ребенок перерастет и совсем по-другому будет относиться. А если я вижу, что ну, вот проходит время, и ребенок, да, бывает, что правда не его, тогда я не заставляю на самом деле. Мне еще интересно, вот у каждого народа есть склонность, определенная склонность к какому-либо виду спорта или к виду искусства. Вот глядя на наших детей, вы можете сказать о том, что у них есть задатки и предрасположенность к хореографии? Конечно. У нас очень много талантливых детей. Вообще в Осетии очень много коллективов хореографических. И вот в каждом коллективе есть такая группа очень талантливых детей. Я постоянно, то есть у нас тоже большой поток. И это не может радовать, то, что дети приходят, интересуются. И талантливых реально, правда, много. Да. Лен, вот я смотрю и понимаю, что вам удается совмещать очень много ролей. То есть вы и мама, и жена, и руководитель, и еще и бизнес-леди, насколько я знаю. Вот как все успеть вот так гармонично сочетать? Ну, правда, это не всегда получается, конечно. Найти вот эту гармонию, баланс сложно. Без помощников я не обхожусь, то есть мне очень помогают мои родные, мамы, свекровь, то есть без этого никак. И бывает такое, что где-то ты преуспеваешь, но тут в другом деле небольшой пробел, и ты бежишь туда, там это восполнять. И, знаете, мне нравится вот этот такая динамика, да, вот этот баланс, то есть в постоянной динамике, мне нравится такой образ жизни. Да, то есть скучать мне не приходится, нет на это времени. Вот. Спасибо вам большое. Из беседы с вами мы поняли, что наши девушки и хорошие хозяйки, и грациозные дамы, то есть действительно универсальны. Спасибо большое. С вами было очень интересно пообщаться. Ну что ж, безусловно, я уверена в том, что в танце магическим образом раскрывается абсолютно, мне кажется, любая девушка, и она становится совершенно прекрасной, но все-таки каков же он эталон осетинской красоты? Вот это выясняли наши корреспонденты, посмотрим. Красивая и умная. Хозяйственная. Воспитанность и честность. Скромность, порядочность, хозяйственность. Ну, я думаю, скромность, во-первых. Во-вторых, воспитанность. Красота, уважение к мужчине, забота о семье. Ну, главное, чтобы нравилось друг другу, то есть эталона, не знаю, нет такого идеала. Как думают все, скромная, порядочная, много не разговаривающая, в принципе, все. Хозяйственная. Порядочность. Эталон осетинской девушки, должна быть хозяйственная, умная, чистоплотная. Тебя сейчас попрошу назвать несколько ассоциаций к слову «девушка». Вот что тебе придет на ум? Наверное, слабый пол, нежность, хрупкость, утонченность. Ты знаешь, слушая твои слова, мне сразу представляется такой образ утонченной леди эпохи Ренессанса. Но это, конечно, идеально, только современный мир диктует совершенно другие стандарты. И сегодня грациозная и кроткая с виду девушка должна быть очень мощной и сильной внутри, сильной духом. Ты со мной согласна? На самом деле, да, мне кажется, что некоторые из наших девушек как раз такие, которые коня на скаку остановят. И это вовсе не аллегория. Сколько прекрасных и
и талантливых представительниц нашего народа, кто реализовал себя вовсе не в женской профессии, например, такой, как артистка конного театра. И вот именно такая прекрасная гостья у нас сегодня в студии. Приветствуем Зарасу Канукову. Проходите, пожалуйста. Здравствуйте, Зараса, приятно вас видеть. Такая хрупкая, такая утонченная. Да, такая тоненькая. Красиво. И вот с такой мощью, представляешь, да, каждый кто день бы догадался, сталкиваться. что артистка конного театра перед нами сейчас сидит. Как у вас вообще жизнь? Ну, я знаю, что вы представительница знаменитого рода Кануковых, да, которые занимаются всю жизнь верховой ездой. И вам, наверное, пришлось, да, просто? Или ну, был да, у вас с детства, выбор? да, росла, конечно, в этом. Во-первых, спасибо, что пригласили на такую передачу, Вам очень спасибо. лестно. Да, ну, как бы, конечно, предполагала уже само детство к этому. Ну, тем не менее, всю жизнь проработав сейчас, ну, я занялась другой сферой немножко. Вот. И спустя 2 года, как я здесь нахожусь, в Осетии. То есть вы сейчас занимаетесь совершенно другим? Да, занялась другой деятельностью, да. Коней уже укротили. Да, укротили. А по лошадкам не скучаете? Ну, в итоге вот меня пригласили не так давно конный театр «Нарт» участвовать в спектакле. Сейчас в апреле будет премьера уже очень скоро. Все-таки я сначала отказывалась, но все-таки творческая моя часть меня перетянула. Да. Зараса, когда впервые оседлали коня? Когда это произошло? Впервые? Ну, так начала уже репетировать в 9 лет. Ну, уже начала трюки, все. Ну, это трюки в 9 лет. На репетиции, да. Ну, это, наверное, А просто когда вот сели на коня? Это я не помню. Уже даже это не было с младенчества, вообще, наверное. Да, конечно. Наверное, сразу с люльки ее на коня посадили. Да, очень интересно. Ну, а вот вам, как девушке, придает силы то, что вы работаете с такой мощью? Вот конь, это же невероятная энергия. Ну, конечно, конечно. Когда работаешь, вообще учишься доверять и себе, себя испытываешь каждый раз. Задачи такие, как бы учишься бороться со своим страхом тоже, потому что, естественно, бывают, исполняешь элементы, это нормально для человека, если он как бы... В адеквате, да? Да. А бывало такое, что у вас вот не идет вот контакт с животным и все? Вот не воспринимаете вы друг друга? Ну, тут доверие как бы нет. Это если ты доверяешь... То есть вы же должны друг другу доверять, чтобы у вас получился гармоничный танец, да? Да. А вот, например, в общении с собаками очень важно проявлять свою силу, чтобы собака чувствовала, кто главный, да, в ситуации. Да, вот сейчас я занимаюсь как раз-таки грумингом собак. И каждый день сталкиваюсь с разными животными. И вот тут ты как бы тоже себя испытываешь в этом. И я поняла, что если ты искренен, любишь своих подопечных животных, то они обязательно открываются, обязательно уходит время, да, но начинают доверять тебе. Но какое свое качество нужно проявлять в общении с животными? Силу? Нет, конечно, успокоить, дать ему понять, что да, он не должен бояться, тут его не обидят. Максимально, как бы он себя вел, я понимаю, что это все от страха. А если слушаться не будет? Ну, просто нужно дольше времени, пока он тебе начинает доверять. Ну, а дрессировщики, они ж какие? Они все равно властные. Да, в этом плане, да, где-то нужно бывает немножко проявить суровость. Поэтому я не люблю дрессурой заниматься, это не мое. А что вам больше всего нравится в вашей профессии? Вообще с детства обожала стричь, сколько себя помню, несмотря на то, что я выросла в цирковой семье. К этому вы пришли, да? Но обожала к собакам. И сейчас этим многие удивляются, как вообще меня в эту степень несло. А почему именно животных, если вам нравится стричь? Это пока собак, подожди. Потом перейдет на людей. Людей тоже стригу, ну так, близких своих друзей, но не знаю, для меня это тоже как своего рода искусство. А как вы считаете, какой должна быть настоящая осетинская девушка? Ну, конечно же, наверное, скромный. В любом случае. Ну, знать себе цену, уважать себя в первую очередь. Ну, естественно, остальное все в старших. Но я думаю, когда ты уважаешь себя, ты уважаешь и старших, и своих окружающих. Ну,
Но вам удается вот нести вот этот эталонный образ остинской женщины? Стараюсь. Несмотря на то, что я выросла, много лет жила в Европе, все равно во мне вот это есть, никуда это не денется. В крови, да? Да. И есть это и стеснение такое, мне кажется, это присуще нашим девушкам. Ну вот, кстати, вы гастролировали по всей Европе, и, наверное, много людей повидали. Вот мне интересно, кто-нибудь похож на осетинок? Может, по характеру? На осетинок, ну, вообще, больше всего из европейцев мне похожи итальянцы на наш народ. Я не первый раз об этом слышу. Да. Но у них более, конечно, девушки такие активные, такие более мужественные. Открытые, наверное, да, темпераментные, такие громкие. Пирогами угощали? Да, конечно. Да? Вы сами печете? Да, ну, естественно. Скромная, умеет печь пироги, еще и сильная. Мне кажется, это идеал. Так как находилась много лет там, и никто тебе не испечет, нет бабушек, там никого, приходилось самой как-то. Еще и мужчин своих кормить. Ну да, естественно. Так, и спортсменка, и красавица, и умница, и мастерица. Мы вам желаем успехов в вашем, я так понимаю, новом каком-то представлении. Спасибо я уверена, большое. что вы будете очень гармонично смотреться. Спасибо И вам развитие большое. во всех направлениях. Спасибо. Современный мир диктует свои законы и пути развития не только девушкам, но и всему человечеству в целом. Каждый день мир меняется, ну и мы вместе с ним. Но не стоит забывать о том, что как бы ни хотелось соответствовать современности, мы остаемся представительницами одного из самых красивых, почитаемых и уважаемых народов Кавказа и должны чтить и уважать традиции и культуру Осетии. Ну а мы не прощаемся с вами, мы говорим вам до новых встреч и увидимся через неделю. До новых встреч!